Ни капли в тебе романтики, Володька. Пойду я к Славику. Будем в Москве начинающих наших показывать. Номер объявляй. В общем, сами сейчас все увидите. Следующая моя песенка называется «Кишкомотка». А нет, я спою «Пьяного окулиста». Сейчас я включу. Сыночка, вот я тебе списочек приготовила тех слов, которые ты сейчас вообще никогда не будешь петь в своих песнях. Хорошо. Понятно? Да. А что, и про ножички нельзя? Нельзя про ножички. А про топорики? Про топорики даже и не сметь. И про секирушки? Ни про каких секирушки. Все понял? Понял. Плохо, конечно. Ну, понял, мамулечка. Я тебя давай, люблю. Давай, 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 моя умница, жги. Пусть Москва завидует, я тебя умоляю. Мамулечка. Итак, добренькая песенка про ромашки и георгин. Один мальчик любил цветочки, обожал он их собирать. Но вдруг встретил его цветочник, предложил он с ним погулять. Но закончилась эта сказка, и финал тут только один. Он зарезал его ромашкой, а в башку воткнул георгин. Дополнительный список. Ну, а так, ведро лимфоузлов нельзя. Я вот понял. Тебе дополнительный список. Хорошо, мамуленька. Сейчас, сейчас, Славочка споет для вас очень хорошую, добрую песенку про цветочки, про солнышко, да, Славусь? Да, мамуленька. Да? Да. Кто следующая первый? Песенка. Один несмышленый мальчик очень мед любил, и на лесной опушке в улей залез дебил. То, что у пчелок есть жало, его слегка удивило, а жужжащая черная тучка его в синий жар превратила. Песенка эта вызвала легонький в зале смешок, а у парнишки сейчас анафилактический шок. Котеныш, котеныш. Гаденыш, мамочки, а? Не надо меня когда, бить. Когда ты про добро споешь, а уже? Сейчас. Быстро. Сейчас про добро, мамочка. Он пошутил так, он пошутил. Какой-то у меня Геннадий Ветров прямо в доме завелся. Мамоненька. Давай, про добро. Следующая песенка про добро. Про добро. В солнечном добром лесу счастливо звери живут. С зайцем гуляет барсук, птички над ними поют. Лоси, бельчата, кроты поют на лужайке одной. Всю эту вот красоту накрыло цунами волной. Стали бельчата теперь пищей для карасей. Ну а веселого лося уже доедают лососи. А добренький старенький сом набил себе брюхо кротом.